Здорово всем, парни. Не дорассказывала вчера, короче. Что-то не дозаписалось. Две катушки. Внутренняя, короче, катушка — это верхний трос. Внешняя катушка — это нижний трос. Соответственно, моторчик крутит. Одна наматывается, другая, получается, разматывается. Тросик вот он заменил, я его поставил. Новые троса. 1,5 миллиметра, короче, трос в строительном магазине. Обжимал его, сейчас покажу чем. Так, обжимал, ну, такими обжимочками. Обжимка 2 миллиметра. Вот, обжимочка 2 миллиметра. Ну, здесь это все обжато. И термоусадку я посадил. Не знаю, видно, я думаю, видно будет на термоусадочку. Ну, чтобы лишняя ржавчина, вода туда не попадала. Полозья помазал. Сейчас здесь катушку помажу. Все замажу нормально смазкой, чтобы вода не попадала, легче было крутиться. И все, ставим обратно, все у нас будет работать. Все будут счастливы, все будут довольны. Ладно, всем удачи, всем пока.